Всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня мы будем играть в Метель. Так, как у меня 51 подписчик, да, лайков там не набралось, но 51 подписчик, вы понимаете? Вот буквально несколько дней назад у нас еще было 6 подписчиков там. Было 13. Так радовался этому. А сейчас у нас 51. Понимаете? Мы движемся вперед. Мы это делаем правильно. Давайте начинаем игру за Юджина! В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Точку. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Ну шел. И вдруг во всей деревне отключили электропитание. Круто. И сразу стало темно. Ладно, пофиг, давайте пропустим, потому что мы уже немножко поиграли. Сразу пауза, настройки, чувствительность повысим. А то мы это уже проходили, мы это все знаем про чувствительность. Все, давайте, берем. Нифига. Отмычка есть. Хорошо, открываем. Спидраним просто. Мы сейчас заспидраним быстренько вообще игру. Угу. Потому что в прошлый раз у нас багались капканы, и мы как-то в них застревали. Окей, ножик есть, это хорошо у нас. Угу. Сейчас ножиком быстро откроем это. Что такое это? За лентой, которая замотана. Я не понимаю, почему мы не можем... Это... Сейчас в другую комнату перейду. А то тут вообще что-то светло слишком. Господи, блин. Все, сейчас перейду. Типа, я не понимаю, почему он не видит то, что у меня в руке ключ там и т.д. Что за фигня? Типа, как он это не замечает? Господи, чего он так долго идет? Сейчас быстренько выключу. Ну, так закрою, короче, шторы. Чтобы такая обстановка была такая. Угу. Конечно, все на месте, потому что мы красавчики. А, кстати, ключ у нас сразу от этого. Это повезло, нам достаточно сильно. Прям хорошо. Точка, привет. Надеюсь, она сейчас не будет лаять на всех и т.д. А, все, идем. Сейчас быстро тогда открываем двери. Хорошо, идем. Проверяем тут. Правда, тут ни хрена никогда нету. А тут вообще может что-то быть интересное? Ладно. Нам сейчас надо что-нибудь найти. Это отлично будет. У нас пока что вообще нифига нету. Так что нам, в принципе, бесполезно сейчас тут вот находиться. Так что это... для начала нам нужен вообще код, в принципе. Вот так и знал, что Тося будет что-то тут делать. Тося, это специально? Давай, проходим, а то мне страшно немножко тут находиться вот так вот. Когда ты можешь на капкан наступить. Он что-то посередине установлен. Не очень. Даем. 0,91. Окей, 91, 0,91, 0,91, 0,91. Окей, ой, капкан жестко, чуть не попались. Так, 0,91. Хорошо. Да господи, Тося. 0,91. Открыть. А вот да, нельзя тут. Пришла такая тут ко мне. Ладно, давайте сразу там вот выключим все. Свет это, да? Смотрите, выключаем свет. У нас уже кусачки есть, это очень даже хорошо. Мы сейчас все подметем т.д. Хорошо. Ой-ё, нам надо взять. Просто спидран. Давайте открываем быстро. Хопа. Окей, что у нас тут есть? Окей, ручка. Это хорошо, кстати, ручка. Это достаточно хорошо. Ставим метлу, закрываем свет. Все, закрываем дверь. Давай. Почему-то он не замечает, к тому же, то, что у меня, типа, что-то пропало или т.д. Или вообще дверь не закрыта. Что за фигня? Ладно, сейчас дождемся, а я пока что остановлю запись. Короче, он же тут. Я все думаю, запись включать или нет. Ну, я включил. В принципе, ничем не помешает. Окей. Нам надо прям спидранить игру сейчас. Жестко. Потому что у нас не так уж и много времени. Всего-то 20 минуточек есть. Так что давайте сейчас я быстро пойду. Короче, вот я все уже пришел. У меня немножко забагалось. Я двигаться не мог почему-то. Давай, открывай. Окей, забираем. Смазка у нас есть. Смазку мы туда вот положим. Это, блин, так Только не говорите, что кто-то звонит. Офигительно. Кто это?
У меня не показывает на телефоне, кто это. Нет, я сейчас не могу говорить. Да, номер всем спалил. Пожалуйста, не звоните на него, а то все, кранты будут. Так недалеко и свой номер спалю. Окей, ключ есть. Сейчас будем спидранить. К тому же это... где стул у нас? Надеюсь, я за спидраню, потому что нам надо сейчас все, так сказать, изучить. Смотрите. Угу. Тут у нас капкана есть? Есть, только там. Хорошо, быстро. У меня, вот именно когда я открыл, у меня зачесался затылок. Офигенно. Стул быстренько ставим. Залезаем. Выкручиваем лампочку. Забираем стул. Бежим. Мы успеваем. Пока что успеваем. Давай, ставься стул. По щам, надеюсь, не получим. Все, закрыли, успели. Это хорошо, что мы успели. Потому что если бы нет, то все, он бы такой. Hello, guys, с вами Миша Вайс. Ням-ням-ням-ням-ням, вкусней, ням-ням-ням, вкусней, ням-ням-ням. У нас вилла тут. Дебил какой-то. Нафиг он нам виллу тут оставил. Мы же его заколем. Нафиг. Вот после него звонит. Вообще идиот какой-то. Зачем он так делает? Типа, если после него даже звонит. Что за фигня, а? Так, нам сейчас надо посмотреть, что у нас еще в ящичках есть. Потому что если там что-нибудь есть, то это будет офигенно. Хорошо. Погнали сюда вот. Аккуратно вот сюда. Хопа. Ой, не туда пошел. А, нет, не сюда. Нам не сюда надо. Нам еще раз туда заход сделать надо и посмотреть, что там да где. Хорошо. Сейчас быстро спидран. Нифига. Есть ключ. Хорошо. Бежим. С ключами нам все хорошо. Мы сейчас тогда быстренько откроем дверь, шкафчик. Прям сейчас. Даже успеем. Успеем. Ага, рукоять от топора. Давайте закроем все. И ждем. Сейчас на паузу поставлю. Короче, у нас все окей. Мы все сделали. Короче, он сейчас уходит. Нам надо быстренько тогда сейчас топором все сделать, разломать там. Сейчас быстро это сделаем. Смотрите. Да блин, опять звонит мне Дима. Или кто? Да, Дима. Отклонить. У меня даже почему-то не отображается. А, вообще какой-то левый номер мне звонит. Офигенно. А, нет, все-таки он. Давайте с закрытыми уже, а то что-то не очень не хочется. Окей, let's go. Так, хорошо. Так у нас топор есть. Что ты его не можешь по голове ему шандарахнуть такой топором? На тебе. На! Знаете, как эта история это рассказывает? И он такой, его коронная фразочка. На! Точка, я сейчас испугалась. Люблю тебя, Тося. Ладно, сейчас подождем, пока он уйдет уже. Короче, он только что ушел. Прям только что. Так что я ничего не это. Так что не надо мне в комментариях ничего плохого писать про меня, потому что все нормально. Так, кстати, я тут еще не проверил. Давай, открывайся. Все, тут винишка стоит, никто не украл. К примеру, домовой-ка там, да? Домовой какой-нибудь может украсть. Или нет, да, пофиг. Домовые они наоборот хорошие. Окей, ручка давай бери. Берем ручку. Тут у нас нифига нету. Окей. Значит, нам сейчас надо быстро пройти. Я сейчас уже дойду. Мы прям спидраним как-то. Конечно, я паузу делаю, ну, чтобы это... Да ё-моё, что там так шумят? Сейчас моя собака уже лаять начнет. Окей, let's go. Сейчас нам надо тут проверить, что у нас тут. Ручка, да? Да, ручка у нас тут лежит. Хорошо. А, ну тут мы проверяли, вроде, да. Изи. Смотрите, сейчас нам надо быстренько тогда ручку туда вот положить. И все посмотреть, что у нас там есть. Окей, давайте быстренько ручку ложим. Вставляем, закрываем. Хоп-хоп. Давай. Все, изи. Тут у нас что? Штопор. Изи. Так, берем штопор. Опять закрываем. Да ее просто. Вот так вот делаем. Пролезаем. Кстати, тут темно. Ну, тут дырка-то. Так, все. И ждем, пока тут у нас будет что-то. Все, рукоятка есть. Изи.
Все, пока что мы налегке идем, проходим, он нас даже ни один раз не поймал. Я его сейчас закрыл? Нет. Что за фигня? Да ё-моё, у меня что-то не нажимается. Что за фигня? А, не туда иду. Сейчас нам надо, получается, вот тут вот так вот сделать. Все, у нас там вот эта петля будет. Надо тогда еще раз пойти. Я не все сделаю. Тут нам надо лампочку вкрутить. Вот так вот. Опа, вкручиваем. И прямо с лестницы включаем. Все, изи. Сейчас нам надо... Тут у нас кассета. Кстати, стул еще надо для кассеты. Это будет хорошо у нас тогда. Так, нам надо тогда смотреть. Сейчас разбиваем вазу. Берем магнит. Серьезно, он только из-за этого? Из-за того, что лает собака? Типа он не заметил про это все. Серьезно. Если действительно это так, то я больше в шоке. Чего? Какого фига? Ладно, подождем его и придет. Короче, все, он уходит. Сейчас быстренько магнит поставим. Опять на паузу ставим. Ладно, я не буду достаточно ставить. Короче, мы сюда вот магнит делаем. И отправляем туда. И обратно. Что у нас там будет? Окей, ключ чего? От чемодана. Все. Считай, мы уже прошли это все. Надеюсь, мы сможем из капкана выбраться. Потому что если нет, то все это ГГ. Если мы не сможем из капкана выбраться, типа, то это все ГГ. Кстати, вот это не сделал я. Одну штучку. Все, сейчас заберем. Я вам дам послушать там, что у нас будет. У нас времени, в принципе, достаточно. Мы сейчас, я вам дам послушать, короче. Нам даже, в принципе, закрывать дверь не надо. Хотя, это логично. Смотрите, делаем так. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами. Хорошо. Просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных Это жертв, как создавалась игра, прикольно. этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки и заморочки. Допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, тут еще 7 сюжетка людей есть? сдох, Круто. И ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Да. Но она я существует уже. вдохновился прям. Ее сделали. В общем-то, вот так вот создалась игра. Так что, вот. Познавательно достаточно. Видео вот это вот наше. Может, выключить или включенным свет оставить? Ну все, давайте в капкан быстро. Надеюсь, я смогу выбраться из него. Я выбрался! Слава богу. Оле, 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 оле. Россия побеждает. Все, прячемся. И ждем, пока он заберется наверх. Прям сам. И он такой, стоп, там включен свет. А ну, иди сюда. Тут бесконечно можно прятаться, да или нет? Все, он сейчас придет. Мне прям сердце бьется. Надеюсь, мы пройдем. Да. Решил поиграть в прятки. Давай. Хорошо. Все. Давай, проходи. Мы прошли? Да! Что? Он нас поймал, когда мы прошли игру. Блин, ну ладно, пофиг, все равно мы ее прошли. Такое получилось видео, довольно прикольное, мне кажется. Потому что, ну, мы прошли Юджина, он очень был трудный. Кстати, вы заметили то, что с каждым разом... это у меня все просто трясется, все руки. С каждым разом, например, вот смотрите,
Там у Алана сначала вообще маленькая клетка была. У Эмили уже побольше. У Юджина вообще хором. А у Адель я не знаю, что будет. Но она будет скоро. Так что уровень в разработке пока что. Ну, когда мы ее выпустят, мы ее пройдем обязательно. Так что вот. В общем-то, такое вот получилось видео. Мы прошли все-таки Юджина. Мы это сделали. Он нас как-то поймал все-таки сосед. Ой, тьфу, сосед. Маньяк. Когда мы уже прошли. Странно. Ладно. Такое получилось видео. И на такой прекрасной нотке мы закончим это видео. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Кстати, 51 подписчик. Спасибо вам, ребята. Движемся к отметке 100 подписчиков. Все. Всем пока.